Привет, ребят! Вы на канале Кибер Саша, и сегодня я буду играть в игру под названием Метель. Тут есть раз, два, три, четыре, пять глав. Метель 2 это... Она не вышла. Начнем с первой главы. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес, впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я, однако тень шевельнулась, и я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. Стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Ладно, без разницы. Ну, предыстория уже хорошо. Очень хорошо. Чья-то фигура бежала по моей... Тут все так проработано. Весело. О, это что? О, отмычка. А что, мне надо потыкать? Нужно выбираться отсюда. Понял. Ух, ёлки, я так думал, лучше не подходить. Нет электричества. Провод сломан. Сразу видно. Нет, прикольно, прикольно. Тут ключ. Может посмотреть тут? Что за... Подождите. Вот тут молоточек лежит. Что за фигня? Ладно, подберу молоток. Так, зачем мне молоток? Может по двери постучать? Может по этой? Может сюда постучать? Ой, нет. Может тут? Может это? Может как... Нифига. А это я могу достать? Жалко, нет. Чертеж кирки. Может кирку попробовать разбить? Нет. Что это за шум? Что делать? Что делать? Твою дивизию. Что делать? Давайте. Нужно поскорее вернуться в клетку. Вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Так закрой ее. Я закрыл. Так, ну я вроде бы ничего лишнего не трогал тут. Что? Так, погоди. Что случилось? Что-то здесь не так. Что не так? Тут все нормально. Видимо, показалось. Я в штаны надел. От чего ключ? Кстати, а что это за ящик? Ящик с замком. Так вот это от чего ключ? Изолента и пила по металлу. Это, ну изолента стопудово для... Да, что провод замотать. Работает. Понятно. А тут что надо делать? Пароль. Понял. Выключу, мне пока что не надо. Так. Меня зовут... Мне интересно. Пароль это север, запад, восток, юг. Наверное, пароль отсюда. Север, запад, восток, юг. От клетки. Север, запад, восток и юг. Так, север спереди, запад слева, восток справа, юг сзади. И что я должен... Цифра 9, цифра 9. Нет, север, запад, восток, юг. Цифра 4. Север 4. Запад 7. И восток 0. Юг 9.
4, 7, 0, 9. Ага. 4, 7, 0, 9. Я угадал! Хотя я географию вообще не изучал, я перехожу в 4 класс и географию не изучал. Повезло. Так, дверь. Что за дверь? Может это? Нет. Нет. Вот что за дверь. Люк какой-то. Странно. Ну ладно. Вода. Тут перекрыто. Ладно. А что в шкафах есть? Рукоятка. Что за рукоятка? Но она синего цвета. Тут вот что есть синего цвета. Больше ничего синего цвета нет. Значит, повезло. Так, гаечный ключ на кофе, он мне нужен. Гайки. Это тут? Тут гайки. Чё, блин? Ладно. Ну, я так понял, мне нужны плоскогубцы, чтобы вот это вот разрезать. А где мне их взять? Может, этим воспользоваться? Ладно, закрою эту штуку. Черт. Болторез. Так, дверь закрыл, все, больше ничего не палит. Ничего не палится. Все, нет, больше ничего, все. Плоскогубцы убрать. Болторез. Ну, вроде бы я все закрыл. Он тут. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Повезло. Очень сильно повезло. Ура, везунчик! Дверь открыть. Я, кажется, понимаю теперь, как играть. Вот осколки остались. И почему мне не больно? Ладно. Болторез убрать. Часть кирки. Пилка по металлу. Ну тут вот есть металлическая. Понял. Отвертка. А зачем нам отвертка? Вот. Понял. Увидел все. Гвоздодер, повезло. Опа, тут вроде... Пилка по металлу тут нужна? Нет. Гвоздодер. Часть кирки Б. Все, мы кирку собрали. Повезло. Так, вот это вот убрать календарь. Я так понимаю, мне надо киркой эту стену сломать, потому что стена каменная. Твою же мать! Что это за шум? А бегать нельзя, что ли? Ну тогда было очень легко. Точно все на место поставил? Да. Говно, закройся. Все, тихо. А зачем мне пилка по металлу едет? Я не понимаю. Я в штаны надел. Что это за ящик? Вот с этим ящиком, я уверен, что-то связано. Там что-то внутри лежит. Все, началась проверка. Погоди-ка. Что-то здесь Тут не все так. тут все так, все нормально. Видимо, показалось. Он меня еще ни разу не поймал. Я везунчик. О, рычаг. А для чего рычаг? Надо посмотреть, что в той комнате. Дверь открыть. Стоп, а лифт зачем? Что за лифт? Тут лифтов я никаких не вижу.
О! Кажется, я понял, что за Макс. Ну, помним Макса. Вот что за лифт. И вон туда рычаг вставляется, наверное. Я что, знаю, что ли? Ну так-то, наверное, да. Дверной засов, а зачем он? Чтобы дверь закрыть. Понял, чтобы маньяк не зашел. Я понял все. Нет питания. В смысле нет питания? А что я должен сделать, чтобы было питание? Может, это? Твою же мать! Какого черта? Нужно чем-то запереть дверь, чтобы у меня хватило времени Я сбежать. заперил ее. А лифт? А лифт поднимается? А лифт поднимается вообще? У меня вопрос. Нет питания. Твою дивизию. А ну живо открывай дверь. Собака! Я умер. Все, это моя смерть. Я надеюсь, он сюда не зайдет. Он же ползать не умеет. Ага! Тихо. Попался! Все. Я в штаны надел. Я в штаны реально надела только что. В голове Юджина есть секретная концовка, в смысле? Странно, ладно. Мои штаны, если сейчас проверить, они коричневее всего на этом свете будут. Так, ну это я уже знаю, все. Нужно выбираться отсюда. Да, я все тут помню. Все, я запомню. Так, север, запад, восток. Я забыл пароль. Так, 4, 7, 0, 9. Понял. Ключ. 4, 7, 0, 9. 4, 7, 0, 9. Твою же мать! Что это за шум? Нет, ничего не открывать, нет. Всё. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Я открыл ящик. Даже не вылазя из клетки. Весело. А? Так, погоди-ка. Ну чё не так? Говори Что-то давай. здесь не так. Давай, говори, что не так. Видимо, показалось. Видимо, показалось. Вот, все, вали отсюда. Так, я уже все запомнил. Зачем нам этот напильник, я не знаю. Я в душе не чаю. Сервер просто 4, 7, 0, 9. 4, 7, 0, 9. Дверь открыть. Все. Я, блин, как спидранер сейчас. Может, пилка по металлу сюда. Нет. Рукоятка опять здорова. Вот. Гаечный ключ. Понял. Отодвинься. Черт! Кто это там шумит? Да мне посрать, кто шумит. Так, дверь закрыть. Это отключить. Сюда залезть. Подождите, дверь закрылась? Да, дверь закрылась. Все. Я ничего не делал, я ничего не трогал. Все.
Или я не все закрыл. Так, ну там я выключил, я знаю, это точно. А? Так, погоди-ка. Что опять не так? Говори. Что-то здесь не так. Видимо, показалось, что вали отсюда. Да и был, блин. Ничего не видит, зато проверить нет. Вот если бы он хоть что-то проверил, он бы заметил, если бы нормально проверил. Ну, в принципе, вот. Отвертка, да. Да, отвертка. А, второй болт. Гвоздодер. А, понял. Вспомнил. Так, кирка у меня. Ну, вроде бы я больше ничего не пропустил тут, поэтому... Что это за шум? Самый обычный шум. Так, все закрыл. Зато он не может зайти туда, в ванну, и посмотреть, то, что там стена разрушена, раковина отодвинута, туалет разобран, в раковине воды нет, тумбочка открыта, и то, что там сверху люк открыт. Этого он не видит. Ой, спасибо, теперь будешь проверять, что ли? Ну, красава, проверяй тут комнату, все. А? Так, погоди-ка. Че опять? Вот что тебе не нравится? Что-то здесь не так. Ой, еще с таким тоном говорит, как будто реально что-то не так. Видимо, показалось. Вот разработчики очень круто сделали. Он говорит с таким тоном в виде, как будто реально что-то не так. Тут так, рычаг. Так. Что я неправильно сделал, то что лифт не работал. Что я опять неправильно сделал? Так. Дверь открыть. Это что? Маска кролика? Это маска кролика, я не вру. Вон, видите? Через щель. Ага. Засов, я уверен, тут надо что-то починить, что-то тут надо бы. Вот так. Сначала нужно поднять лифт. Я понял то, что надо поднять лифт. Нет питания. Нет питания. Черт, Что это за шум? нужно чем-то запереть дверь, чтобы у меня хватило времени сбежать. Ах ты! Нужно чем-то запереть дверь, чтобы у меня хватило времени сбежать. Да, он поднимается, лифт! Чего открывать дверь? Пошел в баню. Так, задвинуть раковину обратно. Не получится. Лифтик мой родной, давай быстрее. Давай быстрее. Ага! Попался! Стой, нет. Вот, блин. Как? Я отключил. Вот тупо за секунду. Вот маньяк, собака такая.
ладно, попробуем пройти этот уровень в другой части. Ну а пока что... Ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Всем удачи, всем пока-пока!